Немножко 네, подготовилась. Не знаю, правильно ли у меня произношение. 네, 감사합니다. 여러분 만나 뵙게 돼서 반갑습니다. Спасибо всем большое. Я очень рада вас видеть. 네, 제가 최근에 우리 키르기스탄 회원들이 조금 생겼는데요. 그래서 여러분들을 먼저 이렇게 뵙고 열심히 sa업하시는 사업자분들을 만나게 되니 더 기대가 되고 반갑습니다. В последнее время у меня больше появилось потребителей, партнеров в Кыргызстане, поэтому я очень рада вас видеть и очень взволнована перед сегодняшней лекцией. 최근에 러시아 지역, 그다음에 그 키르기스탄, 카자흐스탄, 이렇게 우즈베키스탄, 뭐 튀르키예 이러한 그 러시아 주변 국가들을 중심으로 애터미 사업이 잘 되고 있어서 아, 이 나라에 어떤 분들이 이렇게 사업을 잘 하시나 궁금했습니다. Последнее время Атомия стремительно развивается в таких странах, как Россия, Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан, Турция. Поэтому мне было интересно, какие же партнеры в этих странах, как вы развиваете бизнес. 네, 우리 이 지역 사업자분들이 열정이 있으시고, 그리고 사업을 비즈니스답게 잘 하신다고 들었습니다. Я слышала, что люди в этих странах очень активно, очень а, со страстью ведут бизнес и развивают бизнес также Атоми. 음, 그래서 저도 이제 그 지역에 가서 사업할 날을 기대하고 있습니다. И я также ожидаю, что я также побываю в этих странах. 저는 이제 애터미 사업을 진행한 지 한 9년 차 진행하고 있습니다. Я развиваю бизнес Атоми примерно 9 лет. 음, 뭐, 러시아나 이런 지역이랑 한국의 사정이, 환경이 같을지는 모르겠지만, 한국도 보통 직장을 다니거나 나이가 한 60세 정도가 되면 노후, 나이가 들어서 어떻게 살 것인가에 대한 고민을 많이 합니다. Я не знаю, похожая ли ситуация в наших странах, но в Корее обычно, когда наступает 60 лет, человек начинает задумываться о своей старости, как он будет ее проживать. 저희 남편은 직장 생활을 한 30년 정도 했던 직장인이었습니다. Мой супруг, он проработал в офисе в компании примерно 30 лет. 그래서 퇴직을 앞두고 고민이 많았습니다. И вот перед выходом на пенсию у него также было много беспокойств. 내가 퇴직을 하고 뭐 장사를 하거나 상점을 차리는 일이 나이가 먹어서는 실패할 수가 있어서 위험하다고 생각을 했습니다. И он думал, что после выхода на пенсию, например, открывать какой-то магазин личный, какое-то маленькое дело, то это тоже не совсем легко. И также есть вероятность того, что это не получится. 왜냐하면 젊을 때는 실패해도 다시 일어나서 잘 살 수가 있는데 나이가 먹으면 그만큼 기회가 없어지고 어, 다시 재기하기가 힘들다고 생각을 합니다. Почему? Потому что он думал, что когда в молодости, даже если мы потерпим поражение, что-то не получится, мы можем начать снова. Но попробовав что-то новое в возрасте, уже меньше шансов, и что-то начать заново намного труднее. 그래서 저희 신랑이 애터미 사업을 퇴직 후에 하기 위해서 미리 회사를 다니면서 준비를 해야 한다고 했습니다. Поэтому мой супруг решил, что перед выходом на пенсию он подготовился для того, чтобы после заниматься бизнесом Атоми. 음, 그렇지만 처음에 저는 굉장히 많이 반대를 했습니다. Но вначале я все равно была очень сильно против. 왜 반대를 했냐면요. 저희 남편은 그래도 한국에서
여러분, 삼성전자, S전자 다 아실까요? 삼성전자를 비롯해서 좋은 회사들로 주로 직장 생활을 했습니다. Почему я была против? Я думаю, все вы знаете большие компании корейские, как, например, Samsung, и вот мой супруг, он работал в такой хорошей большой компании. 그래서 저는 남편한테, 그런 애터미는 할 일 없는 아줌마들이나 하시는 거지, 당신같이, 어, 좋은 회사를 다녔던 사람들이 하는 그런 직업은 아니야, 라고 얘기했어요. И поэтому я сказала своему супругу, что Атоми занимаются там женщины, домохозяйки, которым нечего делать. Но бизнесом Атоми не занимаются людям. И почему ты будешь заниматься, если ты работал в такой хорошей большой компании? 음, 그리고 제가 반대했던 또 하나의 이유가 있었는데요. 저희는 28년 전, 그러니까 98년도에 저희는 암웨이, 글로벌 회사 아메이 사업을 진행한 적이 있습니다. И почему я еще была против? Потому что в 98 году мы также пробовали бизнес Amway. 그래서 아메이 사업에서도 에머럴드라는 핀을 성취하고 어느 정도 진행을 했지만 결국은 끝까지 가지 못하고 실패했던 경험이 있습니다. И там мы также дошли до уровня, получили брошку, но не получилось. 그래서 다시는 이런 네트워크 사업은 저희한테 맞지 않는다고 생각을 했어요. Поэтому я подумала, что такой сетевой бизнес нам не подходит. 남편이 제가 반대했음에도 불구하고 이 사업을, 애터미 사업을 꼭 해야 된다고 주장했던 게 두 가지가 있습니다. Но есть две основные причины, почему мой муж, несмотря на то, что я была против, все равно решился на бизнес Атоми. 첫 번째는 이 네트워크 사업이 꾸준하게 지속이 되려면 자발적인 소비자들이 계속 구축되어 나가는 재구매가 가능해야 합니다. Первое, чтобы доход в сетевом бизнесе был возможен, нужны постоянные потребители, то есть постоянные покупки. 그런데 아메이 제품은 굉장히 비쌌어요. 그래서 제품이 좋긴 했지만 사람들이 꾸준히 구매하지를 않았습니다. Но продукция Amway была очень дорогая, поэтому, несмотря на то, что она была хорошая, не было постоянных покупок, люди не покупали ее. 그래서 남편은 애터미 제품은 싸고도 좋다. 그렇기 때문에 사람들의 주문이 꾸준하게 이어질 거라고 확신했습니다. И поэтому мой супруг был уверен, так как продукция Atomi очень хорошего качества по очень низкой доступной цене, поэтому он был уверен в том, что будут происходить постоянные покупки. 그리고 두 번째, 예, 아메이는 한국이랑 중국이랑 미국이랑 사업이 다 따로따로 진행이 됐어요. И вторая причина Amway, например, Amway Корея, Amway Китай, Amway Америка, они все по отдельности. 글로벌 회사긴 했지만 저희가 중국에서 회원을 가입시키면 그건 제가 스폰서가 될 수가 없었어요. Несмотря на то, что это глобальная компания, но бизнес в каждой стране происходит по отдельности. Если, например, у меня появляется партнер в Китае, то я не могу стать его спонсором. 그래서 국제 사업이 어려웠습니다. Поэтому было трудно сделать глобальный бизнес. 그런데 남편이 저를 설득한 게 앞으로 한국은 지금 잘 사는 국가지만 한국은 인구가 자꾸 자꾸 줄어든다. 그러면 인구가 많아지고 지금 막 성장하고 있는 나라에 우리의 사업의 도구가 필요하다라고 얘기했습니다. И поэтому мой муж начал мне, а, начал мне говорить о том, что в Атоме возможен глобальный бизнес. Несмотря на то,
что Корея, она сейчас экономически стабильна, развитая страна, но постоянно снижается население страны. И нам нужен инструмент, который выведет нас в страны, которые сейчас развиваются и где население страны возрастает. 그래서 이제 한국에는 칫솔과 샴푸를 쓰고 건강기능식품을 먹는 사람들이 점점 적어질 때 이렇게 러시아, 인도네시아, 인구가 많아지고 있는 뭐 남미, 브라질 이러한 나라로 확장돼서 나갈 수 있는 애터미 사업을 하는 게 우리의 선택이라고 얘기했습니다. И он мне сказал, что несмотря на то, что сейчас в Корее уменьшаются количество людей, которые бы а, использовали там зубные пасты, зубные щетки, да, так снижается население страны, но в странах, где население страны сейчас растет, где экономика развивается, например, там Россия, Бразилия и так далее, то нам нужно выходить на такие страны. 그래서 그 말이 처음에는 어떠한 의미인지 잘 몰랐습니다. И я тогда до конца не понимала, что означают его слова. 하지만 사업을 진행하면서 남편이 현명한 선택을 했구나 하고 느끼고 있습니다. Но ведя бизнес Атоми, я все больше понимала, что мой муж сделал мудрый выбор. 사업을 막 진행해서 지금 제가 이렇게 리더스 핀을 달고 있는데요. 스타마스터가 되고 리더스 핀을 진행하고 있을 때 남편이 암에 걸렸습니다. И сейчас, когда я активно развиваю бизнес, я сейчас являюсь стар-мастером и также вхожу в лидерский клуб, мой муж сейчас болен раком. 음, 그렇게 남편이 굉장히 위급한 상황이었고, 이 사업을 같이 병행하기가 어려운 상황이었습니다. И это была такая ситуация, когда мужу бизнес также было, и то есть это была ситуация для него критичная, и также совмещать с бизнесом Atomi стало уже тяжело. 그래서, 이 리더스 핀을 성취하는 과정을 포기해야겠다. 이렇게 생각을 했어요. И я подумала сначала, что нужно тогда попридержать свою цель войти в лидерский клуб. 그런데 마음이 약해지고 몸이 힘들어질 때마다 우리의 파트너 사장님과 스폰서가 절대로 포기하면 안 된다라고 잡아주셨습니다. Но каждый раз, когда мы давали слабину, когда хотели опустить руки, спонсора и партнеры не давали нам это сделать. 왜냐하면 이 애터미 사업은 나의 사업이기도 하지만 그들의 사업이기 때문에 내가 함부로 짧은 판단을 할 수가 없습니다. Потому что, несмотря на то, что бизнес Atomi является моим личным бизнесом, но также это и личный бизнес каждого партнера или спонсора. Поэтому мы не можем делать таких ам, поспешных решений принимать. 지금 여기 계신 분들도 우리 스폰서와 파트너 이렇게 라인이 있잖아요. 그럼 함께 배를 탄 거예요. 그래서 같이 노를 젓고 있습니다. И здесь также сейчас на Zoom присутствуют спонсоры, партнеры, да, с одних веток, то есть вы в одной лодке. 음, 같이 노를 젓다가 바로 앞에 도착할 섬이 보이는데 나만 포기한다고 끝나는 게 아니잖아요. 모두의 생사가 달려 있기 때문에 나는 끝까지 저어서 나가야 합니다. Так как мы все находимся в одной лодке, и если мы активно плывем к берегу, но я же не могу один перестать грести. То есть это то, что мы должны сделать вместе. 여러분들도 사업을 진행하면서 저처럼 힘든 순간이 오실 수 있는데요. 그때 갑자기 배에서 뛰어내리시면 안 돼요.
그냥 그 자리에서 같이 노를 젓는 척이라도 하고 잡고 있으시면 같이 저으면서 나아가실 수 있습니다. И в этой лодке, да, когда вы активно плывете к своей цели, у вас также могут быть трудные моменты. Но в эти трудные моменты вам нельзя а, спрыгнуть с этой лодки. Обязательно не сдавайтесь, вместе все равно 음. а, приложите усилия, гребите и дойдите до цели. 좋은 팀워크는 내가 힘들고 불편하다고 해서 불평하지 않는 거예요. 절대 부정적인 얘기들을 하지 않습니다. В хорошей командной работе, даже если где-то мне некомфортно, неудобно, но ни в коем случае ам, не нужно подавать виду, не нужно выплескивать негативные эмоции. 같이 배에 탔는데 나만 손이 아프다, 배가 아프다. 이 배에 도착할 수 없을 것 같다라고 여러 부정적인 얘기를 해봤자 같이 노를 젓는 사람들의 사기만 떨어뜨릴 뿐입니다. А, Ведь мы, 불안해하고요. ведь мы все плывем на одной лодке. И если я один буду жаловаться, что вот у меня руки болят, я устал, я больше не могу, то мы просто сбьем командный дух. 음. 내가 힘들고 어려울 때, 좋은 말을 할 수 없을 때는 그냥 입을 셧다마우스, 그냥 입을 닫고 가만히 앉아 계세요. А, 그 е- 자리에, И если, да, настала какая-то ситуация, когда я чем-то недоволен, мне что-то не нравится, то лучше нам закрыть наш рот, немножко помолчать. 네. 그러면 그 사람들의 에너지로 나도 견디면서 지나가다가 나도 곧 에너지를 찾게 될 수 있는 날이 또 다가옵니다. Но при этом присутствовать на этом месте. И тогда обязательно благодаря энергии моей команды настанет тот момент, когда я тоже наполнюсь энергией. 이 애터미 사업은 사업을 진행할수록 이 종합 예술 많은 사람들이 모여서 함께 하는 거기 때문에 서로의 마음이 계속 소통하고 공감하고 이해되어져야 합니다. Так как это бизнес, когда встречаются вместе абсолютно разные люди, то мы должны постоянно с друг другом общаться. 음, 어, 그것이 이제 마음을 사는 것들이 중요한 일이라서 먼저 말씀을 드렸고요. 그러면 이제 사업을 제가 진행하면서 어떠한 것들을 중요하게 진행했는지 차트를 보면서 말씀드리도록 하겠습니다. Я подумала, что это очень важная часть, так как мы работаем с людьми. Сейчас я перейду уже к своему опыту, как я веду свой бизнес Atomi. 네, 잘 보이나요? М. 네. 여기 이제 성공의 ABC, 애터미 비즈니스의 핵심 ABC라고 나와 있습니다. У нас, да, название сегодняшней лекции это ABC или к успеху в бизнесе Atomi. 네. 어, 애터미 사업을 대하는 태도, 자세가 성공의 전부다라고 얘기를 많이 하는데요. 러시아어로 태도가 어떻게 발음하나요? 태도, 자세. А, Отношения, 어렵나요? отношения. 네. Смотрите, да, очень часто мы слышим то, что отношение к бизнесу это наше все. 음, 지금 제가 부정적인 얘기를 절대 팀 안에서 하지 않는 것도 이 자세입니다. 애티튜드. И то, что я не выливаю свой негатив в команду, это тоже есть отношение.
애텀이 사업을 하는 동안 내가 열정이 있어야 되잖아요. 열정이 있는 사람한테 사람들이 오지, 예, 그 자신이 없고 약한 사람한테 사람이 오지 않습니다. И также в нашем бизнесе Atomi, да, очень важен наш настрой. Очень важно, чтобы мы его вели со страстью. Ведь когда мы наполнены, заряжены, то и к нам приходят люди. Люди не придут к человеку, который а, не проявит этого, который будет слаб. 그래서 제 파트너 사장님 중에서도 굉장히 열정 있게 사업을 진행하시는 분께 여쭤보면 사업을 하기 전에 자기가 항상 보는 영상들이 몇 개를 자기가 가지고 있대요. И 그래서 그 영상을 항상 보고 예, 필드에 на간다고 합니다. И я также спрашивала партнеров, которые всегда очень яростно, со страстью ведут бизнес, и они отвечали, что перед тем, как выйти на работать с людьми, они всегда смотрят несколько видео. 그리고 두 번째는 그 열정 있는 사람과 그 다음에 이 사업이 계속 사람과의 소통을 해야 된다고 얘기했잖아요. 그래서 남을 인정하고 경청하는 자세가 중요합니다. И также, так как мы работаем с людьми, нам очень важно иметь такую позицию, в которой мы бы могли принимать других людей, понимать, что все разные. 저는 애터미 사업을 하기 전에 저는 이렇게 정확한 걸 좋아하는 사람이에요. 예, 그러니까 А, 너는 틀리고 이거는 맞고 이거는 틀리고 이렇게 선을 딱 그어줘야지 교통정리라 그러나요? 예, 그런 거를 해줘야 그게 정확하다고 생각이 들었습니다. и до бизнеса Atomi я вообще такой человек, которому все должно быть расставлено по полочкам. То есть ты прав или не прав. У меня всегда явная вот эта вот граница. 그래서 너는 너무 남의 말을 잘 듣지를 않는다. 너는 왜 이렇게 시스템 참석을 안 하니? 라고 이렇게 잘못된 거를 바로 잡아줘야지 그 사람이 배울 거라고 생각을 했거든요. И вначале я думала, что нужно сразу говорить человеку о том, что он делает не так. То есть я напрямую говорила, ты это делаешь неправильно, почему ты не посещаешь семинары о Томе. 음, 그런데 그렇게 예, 교통 정리를 해주고 지적을 하면 사람들이 다 떠나가더라고요. Но когда мы вот так вот явно открыто указываем людям на ошибки и выставляем вот эти границы, когда четко правильно или неправильно, люди уходят. 그래서 그 사람을 그냥 있는 그대로 인정하고 그 사람이 만약에 계속 시스템에 안 나오고 이런 사람이 있다면 왜 시스템에 안 나올까라고 그 사람에 대한 지금의 환경, 애가 어려서 그런가? 집안에 아픈 엄마가 있어서 그런가? 이런 식으로 먼저 그 사람의 환경을 들어주고 이유를 찾아야 되는데 먼저 그 사람의 잘못된 행동을 지적하는 거는 이 네트워크 사업에 맞지 않다는 거를 알았습니다. Но теперь я поняла, что нужно не сразу указывать на то, что человек делает неправильно, но узнать причину, почему он так делает. Там у него, может быть, мама заболела или ребенок маленький. То есть сначала узнать, что же произошло с этим человеком. 그리고 세 번째, 이 애터미 사업에서 제일 중요한 자세인데요. 시스템에 대한 믿음이 있어야 합니다. И также еще одна важная вещь в сетевом бизнесе– это уверенность, это вера в систему. 아마 러시아 지역은 한국처럼 자주 세미나나 회사의 시스템이 열리지는 않아서 이렇게 온라인으로 하는 경우가 많을 거라고 생각이 들어요. Я думаю, да, скорее всего, в русскоязычных странах, как в Корее, так часто семинары не проходят, поэтому больше семинары проходят онлайн. 제 파트너 사장님 중에서
물건을 잘 파시는 분이 계셨어요. 그런데 세미나에는 안 와요. Среди моих партнеров был такой человек, который очень хорошо продает, но он не приходил на семинары. 그래서 왜 세미나에 오시지 않냐고 했더니 또 들은 얘기를 왜 반복해서 듣냐? 나는 다 안다. 스폰서도 내가 나가서 물건을 파는 게 매출을 올리는 게 더 중요하지 않겠냐고 그랬어요. И что партнер мне ответила? Она сказала, что а, зачем слушать то, что я уже слышала? И для спонсора не лучше ли, если партнер будет продавать и поднимать товарооборот? 음, 여러분도 만약 석세스가 열리는 날 어떤 고객이 오늘 앱솔루트 10세트 팔아줄 테니까 일로 와라. 그러면 석세스 가야 돼요. 앱솔루트 팔러 가야 돼요. Например, вам, да, настал день Академии успеха, но в этот день ваш клиент говорит, вот я хочу купить 10 наборов Абсолют. Что вы выберете? Пойти на Академию или выбрать потребителя? 아마 많은 사람들이 그날 앱솔루트 많이 주문하는 사람한테 세미나 참석 안 하고 가실 수도 있습니다. Я думаю, многие люди могут выбрать, да, вместо того, чтобы пойти на семинар, встретиться с потребителем. 그럴 때는 내가 이 사업을 왜 하는지 장 기본으로 들어가서 생각을 해봐야 합니다. Но в таких ситуациях я должен вспомнить, почему же я веду бизнес Атоми. 나는 이 사업을 팔려서 돈이 되는 사업은 많아요. 하지만 복제를 해서 시스템 안에서 내 자녀까지 돈이 되려면 저는 그때 시스템에 앉아 있어야 합니다. А, Очень много людей неправильно, да, понимают и думают, что заработок возможно настроить продажами. Но мы должны помнить о том, что, находясь в системе, создавая дубликацию, тогда мы можем создать ту самую настоящую систему пассивного дохода, которую можем передать и нашим детям. 왜냐하면 이 사업은 이제 내가 없어도 계속 돈이 돼야지 시스템 사업이 되는 겁니다. Почему? Потому что системный доход это будет тогда, когда даже если я не буду ничего делать, он будет мне идти. 여러분, 장사도 이렇게 음식점을 하시는 분들도 보면요. 시스템 구축을 안 해놓으면 주인이 없으면 엉망이에요, 종업원들이. 근데 시스템 구축을 해놓으면 주인이 없어도 종업원들이 원래의 원칙대로 맞춰서 그 음식점을 잘 경영해 на갑니다. И даже если мы посмотрим малые бизнесы, например, кафе, если владелец не создаст внутри систему, то без этого владельца работа не пойдет. Но если владелец построит внутри систему, то и даже без него сотрудники по этой системе смогут работать без него. 그래서 내가 튼튼한 조직을 나한테 좋은 사람들이 많이 모여야지 내가 튼튼한 조직이 되잖아요. 그러려면은 내가 먼저 좋은 사람이 돼야겠죠? И чтобы построить свою крепкую структуру, да, для того, чтобы у нас был доход, нам нужна крепкая структура. И для этого мне сначала нужно стать этим самым хорошим партнером. 그래서 가장 나를 보고 나의 파트너가 저렇게 하는 거구나라고 배우기 때문에 내가 먼저 이 시스템에 앉아 있는 모습을 항상 보여줘야 합니다. И так как мои партнеры всегда будут смотреть на меня, как нужно вести бизнес Атоми, то в первую очередь мне всегда нужно присутствовать в системе. 그래서 나의 조직이 왜 이렇게 부정적인 얘기를 많이 하고 시스템에 오지 않고 각자 서로의 험담을 하나라고 생각을 하게 되면 먼저 내가 내 스폰서한테 그리고 내가 팀원들이랑 있을 때
어떤 식으로 행동을 하는지 잘 살펴봐야 합니다. И если, например, да, я думаю, что в моей команде появилось больше негатива, то в таких случаях мне нужно посмотреть на себя, как я веду себя с моими спонсорами и как я также отношусь к моим партнерам. 만약에 그 대답에 나 잘하고 있다라고 확실하게 말할 수 있는 분이면 그 생각했던 많은 갈등들이 잠시 후에 시간이 흐르면 다 제자리를 찾아갈 것입니다. И если, задав себе такой вопрос, я отвечу, что я все делаю правильно, я все делаю по системе, тогда эти разногласия, они в скором времени уйдут. 그래서 제가 자세히 중요한 거 세 가지 말씀드렸어요. 첫 번째, 절대 부정적인 얘기 하지 않는 것. 그리고 두 번째, 남을 지적하고 험담하지 않는 것. 그리고 세 번째, 시스템에 대한 믿음으로 세미나에 참석할 것. 이렇게 세 가지 말씀드렸습니다. И давайте подытожим три основных пункта в первом нашем пункте в отношении. Первое– это не проявлять негатив. Второе– это не указывать сразу на ошибки людей. И третье– это с верой и уверенностью принимать участие в системе. 네. 여기에도 자세에 대한 어떤 명언이 있는데요. 여기 영어로 attitude is everything. 자세가 전부다 하고 나와 있습니다. И здесь также на экране сейчас показана цитата, которая говорит нам об отношении. И да, здесь можем увидеть, что отношение к чему-либо это наше все. 음, 여기 여러분 곱셈, 뺄셈 이런 거 숫자 아시죠? 지금 애터미 사업은 정말 대단한 기회거든요. 100이라는 찬스가 여러분한테 왔어요. Все мы знаем, да, умножение, отнимание и так далее. И компания Atomi является действительно очень можно сказать, великой. Например, да, если компания Atomi предоставляет 100 возможностей, 100이라는 찬스에 내가 가지고 있는 달란트를 곱해야 합니다. и к этим 100 возможностям я умножаю свои таланты. 그런데 내가 항상 부정적이고 누구의 말을 듣지도 않고 자세가 안 되어 있는 사람이면 나의 점수는 0이에요. Но если я буду постоянно негативить, жаловаться, тогда вместо 100 у меня будет 0. 그래서 100에다가 곱하기 0 하면은 100이 되나요? 0이 되나요? И если 100 мы умножаем к 100 умножаем 0, получается 100 или, может быть, получается 0. 네. 그래서 100이라는 찬스가 왔는데 나의 달란트, 나의 그릇이 제로면 나는 아무런 소득이 없이 끝납니다. То есть, что это значит? У нас есть возможность, да, 100. Если мы к ней умножаем наши таланты, получается результат. Но если у нас есть возможности, да, наша цифра 100, если мы ничего, вот проявляя негатив, умножаем 0, и получается тогда 0 в итоге. 그래서 내가 좋은 사람들을 만나고 싶으면 일단 나를 0에서 10으로 키우는 작업들을 하시면 순식간에 나의 조직을 배수로 만들 수 있는 비결이 생깁니다. И поэтому, если я хочу встретить хороших партнеров, хороших людей, тогда мою эту цифру 0 я должен вырасти сначала там до 10. И тогда мой бизнес пойдет на умножение. 네. 그리고 이제 애터미 사업의 목표에 대해서 조금 말씀을 드리면요. 애터미의 그 임페리얼 마스터가 되기까지 7단계의 직급이 있습니다.
И если немного поговорить о целях в бизнесе Atomi, да, у нас есть 7 ступеней, и последняя это Imperial Master. 처음에 팀장, 세일즈 마스터가 다이아몬드 마스터 팀장이 되려면 세일즈 마스터가 4명이 필요합니다. 양쪽에 2명, 2명씩 해서요. Для начала, да, чтобы с первого уровня подняться на второй, получить уровень бриллиантового мастера, нам нужно 4 человека. 4 человека прошлого уровня мастера продаж. 그리고 샤론 로즈 마스터. 샤론 로즈 마스터는 세일즈 마스터 4명을 곱하기 3 하면 12명이 필요하고요. Далее, да, чтобы стать получить третий уровень мастера Шаронской розы, нам нужно, да, и мастера продаж, и также бриллиантовые мастера. Получается всего 12 человек. 계속해서 한 직급씩 올라갈 때마다 판매사가 3배수가 필요합니다. 곱하기 3 하면 36코드, 곱하기 3 하면 또 108코드, 곱하기 3 하면 324. 이래서 결국은 임페리얼 마스터는 모두 972명의 판매사로 이루어져 있습니다. И при повышении каждого уровня, да, нам достаточно умножать количество мастеров продаж на 3. Например, первое, да, бриллиантовый мастер, у нас нужно было 4 мастера продаж, на мастера Шаронской розы умножаем на 3, 4 умножить на 3, 12. И в итоге Imperial мастеру нужно 972 мастера продаж. 물론 임페리얼 마스터한테는 4명의 크라운 마스터와 또 로얄 마스터, 스타 마스터들이 다들 있지만 가장 기본 단위, 우리가 건물을 세울 때 벽돌을 차곡차곡 올라서 결국은 10층짜리 건물도 벽돌 하나에서부터 시작이 되잖아요. 그 벽돌, 애터미에서의 벽돌 하나의 가장 기준점이 세일즈 마스터라는 겁니다. И, конечно, Imperial мастеру также нужно 4 Crown мастера, Royal мастера, Star мастера и так далее, но мастер продаж это фундамент, да, и для того, чтобы построить там 10-этажное здание, нужно также фундамент, и этим фундаментом в бизнесе Atomi является мастер продаж. 그러면 많은 분들이 어떻게 하면 빨리 임페리얼 마스터에 갈 수 있을까라고 고민을 하시거든요. И многие люди задумываются, как же быстрым способом, как же быстрее выйти на Imperial мастера. 네. 아니면 임페리얼 마스터가 아니라 지금 여러분들, 사업자분들이 가지고 있는 난 어떻게 다이아몬드, 샤론 로즈, 스타 마스터가 될 수 있을까? 이 모든 고민의 시작점은 어떻게 하면 세일즈 마스터를 많이 양성할 수 있을까? 이게 답변입니다. И даже если не Imperial мастерство, да, вы можете задумываться сейчас, как вам стать быстрее бриллиантовым мастером, мастером Шаронской розы. И начало этого всего– это развитие новых мастеров продаж. 그래서 세일즈 마스터를 빨리 만들 수 있는 소비자 관리를 하고 제품 판매를 할 수 있는 그러한 내용들을 빨리 시스템적으로 구축해야 합니다. И поэтому вот эта информация, которая поможет развивать мастеров продаж, которая поможет поднимать товарооборот, ее нужно быстрее изучить в системе. 그래서 그 내가 가지고 있는 아마 러시아나 이쪽 스탄 지역은 그 국토가 넓어서 저희처럼 센터를 자주 가고 막 이러한 것들이 어려워서 내가 내 스스로 사업적인 계획과 관리를 하는 것들이 아마 중요하지 않을까 생각이 듭니다. И я думаю, так как русскоязычные страны, они по площади больше, чем Корея, и, возможно, вам тяжелее встречаться в центре, то и такие встречи и составление планов, возможно, не выходят на первый план. 그러면 세일즈 마스터 할 수 있는 사람들을 많이 양성을 하려면, 내가 어떠한 행동을 해야, 이러한 사람들을 많이 만나고 확보할 수 있는지 성공의 8단계에서 한번 설명을 해보도록 하겠습니다.
И я расскажу на примере 8 шагов к успеху, как же активно развивать свою структуру, как выращивать мастеров продаж. 네. 먼저 애터미 사업에서 제일 중요한 거는 내가 제품을 잘 써야 되죠. Первое, да, самое важное, это я должен также активно использовать продукцию. 네. 제품을 몇 개나 쓰고 계실까요? 한국에서는 50터미 쓰냐, 100터미 쓰냐, 200터미 쓰냐, 그거에 따라서, 아, 이제 정말 제대로 사업하시는 애용자구나, 이렇게 판단을 하는데요. 한번, 어, 러시아나 우즈베키에 나와 있는 카다로그에 내가 쓰고 있는 것들을 한번 동그라미 표를 해보세요. Сколько позиций продукции вы используете? В Корее также а, поэтому составляют тоже какое-то представление. Используете вы там 100 позиций, 200 позиций, 500 позиций, что действительно ли вы находитесь в бизнесе Атоми. И вы тоже попробуйте, возьмите каталог и отметьте там кружочками те продукты, которые вы используете. 그래서 내가 만약에 10개뿐이 안 쓰고 계시면, 아, 내가 다음 달에는 15개로 표시를 해봐야겠다. 나는 20개로 표시해봐야겠다. 내 애용 가지수를 늘리는 것도 제품 애용에 들어갑니다. И, например, если сейчас вы используете 10 позиций, поставьте себе цель, то в следующем месяце я попробую там 15, и там еще, да, 5 позиций, в следующем месяце еще 20. То есть и вы будете понимать, я действительно использую активно продукцию. 네. 그렇게 제품 애용이 왜 중요하냐면 10개뿐이 10가지를 썼더니 나는 좋은 게 5가지뿐이 없어요. 그러면은 на는 5가지만 갖고 사업을 해야 합니다. Почему очень важно использование продукции? Если там я, например, использую там 10, да, из них мне очень нравится 5, то бизнес свой я буду строить на этих 5 продуктах. 그러면 나는 100가지를 쓰는 사람이니까 50가지가 마음에 들어요. 그럼 나는 50가지를 가지고 얘기할 수 있습니다. Ну, если я использую 100 позиций, да, мне там очень нравится из них 50, я веду свой бизнес с этими 50 продуктами. 애터미 사업은 화장품이나 이러한 것들을 팔아서 마진을 남기는, 이윤을 남기는 사업이 아니기 때문에 내가 많이 자랑할 수 있고, 많이 쓴 것들이 자기 진심에 전달이 돼야 되거든요. 자기가 정확히 쓰고 좋은 제품들을 열정을 내서 얘기할 수 있지, 쓰지 않는 제품은 열정이 안 на옵니다. Так как в бизнесе Атоми, да, мы не имеем наценки, мы не имеем маржи с товарооборота, то и когда мы говорим о продукции, мы вносим свои ощущения, мы передаем свои эмоции, но мы не можем передать свои эмоции, если мы не попробовали продукцию. 음. 그러면 이러한 소비자들을 만나기 위해서 소비자와의 1대1 만남, 그리고 센터를 모시고 와서 센터 미팅, 그리고 지금과 같은 줌 강의, 그리고 석세스 세미나, 이러한 미팅을 순서대로 놓고 계속 초대하는 작업들을 해야 합니다. И также постоянно должно происходить приглашение, встречаться с потребителями один на один, приглашать их после в центр, также приглашать на такие семинары, онлайн-семинары, приглашать на Академию успеха. То есть постоянно это должно проходить вот такой последовательности. 그래서 사람들이 근데 뭐 1대1로 만나고 세미나에 초대했는데 그분이 별로 반응이 없어요. 그러면은 또 찾아가시나요? Например, да, вы встретились с человеком, пригласили его там на семинар, но у него нет интереса. Встретитесь ли вы с ним снова? 저희 파트너 사장님들을 보니까 반응이 없으면은 또 안 가시더라고요. Посмотрев на моих партнеров, да, чаще всего, если у человека нет интереса, они снова с ним не встречаются.
근데 중요한 거는요, 저도 이제 애터미 사업을 좀 오래 하다 보니까 반응이 있거나 없거나 그냥 인간적으로 그 사람이 긍정적이고 열정이 있는 사람이고 무언가 일을 찾는 사람이면, 그러니까 내가 만약에 애터미 사업을 떠나서 어떠한 일을 이 사람이랑 하면 참 좋겠다라고 생각되는 좋은 sa람이시면 그 사람이 긍정적이거나 부정적이나 이런 반응에 상관없이 계속 가야 합니다. Но так как я уже достаточно долго в бизнесе Атоми, то я сейчас понимаю, что неважно, проявил интерес человек или нет, больше я смотрю на то, какой сам человек. Если он позитивный, там я вижу какой-то рост, я хочу с ним работать, я хочу пригласить его в бизнес, то для меня уже не так важно, проявил он интерес или нет. 여러분 한국말에 진심은 언젠가는 끝까지 통한다라는 얘기가 있거든요. В Корее мы говорим, что искренность в итоге она дойдет до цели. 애터미 사업은 정말 진심이 있는, 예, 그러니까 진짜예요. 이 사업의 도구로서도 훌륭하고, 제품도 훌륭하고, 이 사람이 애터미 사업을 통해서 기회를 만들 가능성이 굉장히 높은 사업입니다. 그러니까 진짜예요. 진짜기 때문에 이 사람이 지금 부정적이고 사업을 안 한다 하더라도 내가 꾸준하게 후원하면 알아볼 수 있을 가능성이 굉장히 커집니다. И также таким искренним бизнесом является и бизнес Atomi. А, о- Он также является этим и в плане маркетинга, да, где все чисто и ясно. И то есть это тот бизнес, к которому мы относимся с искренним чистым сердцем. Поэтому даже если человек сейчас не заинтересован, да, он относится, может быть, плохо к Атоме, но в итоге он, если мы дальше продолжим с ним общаться, он увидит нашу искренность, и услышит ее. 네. 그래서 지금 제가 말씀드렸던 제품을 많이 쓰시고 많이 만나셔서 지금 제가 이렇게 화면에 보는 것처럼 만나는 사람마다 할 수 있는 이렇게 발라주고 같이 비타민 해모임 먹고 이런 체험, 그쵸? 이렇게 우리는 이렇게 접촉이 돼야 되잖아요. 체험할 수 있는 게 최고의 마케팅이거든요. 그래서 만나는 사람이 두 명이든 세 명이든 스킨케어하고 해모임이라도 따뜻한 물에 또 타먹고 이러한 작업들을 계속 합니다. И поэтому, как я говорила, да, встречайтесь много, и активно также рассказывайте, проводя такие, например, встречи, программы, да, рассказывая людям о косметике, о продукции, там, налив химохим там в теплую воду, как чай заварив. В общем, много 그리고 общения. 이제 음, 이 미팅에 보시면 이렇게 거의 모니터를 준비를 해요. 왜냐하면 이 사람들은 사업에 관심 없고 그냥 화장품 바르러 왔잖아요. 그런데 생각을 바꿔줘야 되잖아요. 그러려면 이 영상을 같이 보는 것도 굉장히 좋은 방법입니다. И на фотографиях вы видите, да, что чаще присутствует такой вот хороший большой экран. Почему? Потому что человек, он пришел на самом деле без каких-либо мыслей, он пришел просто попробовать продукцию, и мы должны изменить его мысли. Поэтому очень важно также показать человеку, рассказать. 제가 예전에는 이렇게 말을, 이렇게 전달을 잘 못하시는 사장님이 있어서 그러면 친구를 만나서 같이 맨날 핸드폰으로 애터미 영상 한 편씩 이렇게 보고 오는 것만 해도 후원으로 생각하고 한 번, 두 번, 세 번 이렇게 같이 영상 본 거라도 표시를 하면 그 사람이 반드시 생각이 바뀔 거라고 얘기를 했거든요. И у меня был один партнер, ей было очень трудно рассказывать. И я ей сказала, что когда ты встречаешься там с друзьями, с подругой, ты показывай по одному видео. И это также засчитывается в общении с потребителями. То есть один раз, второй раз, третий раз. 네.
이 네트워크 사업에서는 호일러의 법칙이라 그래서 나의 스폰서나 전문가를 활용해야 되는데 아마 그 지역은 스폰서가 가까이 있을 수도 있지만 멀리 있고 또 한국에 있고 이렇게 하면 후원 받기가 어렵잖아요. 그럴 때는 영상을 통해서 나의 스폰서로 생각하고 그 사람한테 계속 보내주거나 같이 보거나 이러한 것들이 효과적입니다. Так как в странах, да, возможно, вы находитесь далеко с вашим спонсором, либо ваш спонсор, например, в Корее находится, то получать такую помощь напрямую от спонсора становится трудно. Поэтому мы здесь активно можем использовать закон Хойлера, да, когда говорю не я, а третий человек, и мой потребитель лучше воспринимает от этого информацию. И таким образом, даже просто вместе смотря видео или отправляя видео этому человеку, в какой-то момент его мышление, оно начнет меняться. 네, 그리고 요새는 뭐 AI도 나오고 온라인을 떠나서는 사업을 할 수가 없어요. 그래서 SNS 관리하셔야 되거든요. 그래서 뭐 그걸 페이스북을 하시든 인스타를 하시든 저희도 계속 꾸준하게 매일 이 SNS 작업으로 사람들을 관리할 때는 꾸준하게 하셔야 돼요. 그냥 한번 올렸다가 또 안 보내고 이게 아니라 나는 매일 아침 10시에 사람들한테 제품 정보를 보낸다. 그러면 10시에 이거를 나는 3달을 꾸준히 한번 팀원들이랑 하겠다. 그러면 소비자들 목록을 정하셔서 10시가 되면 계속 보내시는 이러한 SNS 작업도 꾸준히 하시면 좋습니다. И также сейчас активно развивается, да, онлайн, искусственный интеллект, поэтому мы также активно выходим в соцсети. Да, это может быть что угодно, Facebook, Instagram и другое. Но здесь очень важна постоянность. То есть не просто, когда там я захочу выкладывать что-то, но там я, например, устанавливаю себе время каждое утро, там в 10 часов я делюсь с потребителями информацией о продукте и делаю это в течение какого-то постоянного срока. И тогда появится система, и вся команда начнет в этой системе участвовать. 저희도 이 작업을 한 1년 넘게 지금 2년 가까이 블로그에 아침 8시가 되면은 항상 올리고 소비자들한테도 보내주거든요. 그러면 많은 분들이 처음에는 아무 반응이 없었어요. 이걸 정말 읽고 있는지, 이걸 귀찮아하는지 알 수가 없었습니다. И мы наш блог ведем в течение уже 2 лет, и каждое утро в 8 часов мы делимся информацией. Но вначале, конечно, было непонятно, не было реакции, люди читают, не читают, нравится им, интересно или... 근데 1년이 지나서 사업자도 아니고 소비자들이 어머 어쩜 그렇게 성실하게 계속 보내실 수가 있어요. 저는 그때 그거 올려주신 제품을 보고 제가 제품을 구매했습니다. 이런 얘기가 이제 들려오기 시작해요. Но спустя год даже не от партнеров, то есть не только от партнеров, а даже от потребителей начали поступать реакции о том, что надо же, как вы добросовестно ведете свой блог. И я вот, читая ваши посты, там купил вот такую-то продукцию. 여러분, 애터미 사업이 멋있는 거는 큰 능력이 필요 없어도 개미 같은 작은 성실함이 있는 사람은 성공할 수 있습니다. И что самое замечательное в бизнесе Атоми, это то, что нам не обязательно иметь какой-то большой талант. Даже если муравьиными маленькими шагами, но добросовестно мы подходим к этому бизнесу, мы можем добиться успеха. 그게 한국에 정말 능력 없고 나이도 많고 이러한 분들이 애터미에서 성공할 수 있는 비결은 바로 그거예요. 그냥 꾸준하게 성실하게. И это и есть секрет того, что люди добиваются успеха в Атоме. Это и вот добросовестность, постоянство.
네. 그리고 뭐 다들 잘 하시겠지만 이런 이벤트 또 이제 요번에 아마 또 12월 송년이 되면 내가 내 사업의 주인이기 때문에 내 소비자들한테 아, 요번에 크리스마스 요렇게 선물 세트 요런 구성 구매하시는 분한텐 내가 또 작은 선물 드립니다. 이런 거 계획할 수도 있고요. 저도 맨날 이제 회원을 늘리기 위해서 하루 한 사람 앙케이트 조사를 받아오는 사람한테 내가 선물 주겠다 해서 이렇게 많이 파트너들이 매일매일 뛰면서 큐레이팅이라 그러죠. 사람들한테 어느 제품을 쓰고 있는지 이렇게 리서치 받아오는 그러한 이벤트도 하고 지금도 또 다른 이벤트 여러 가지로 진행을 합니다. И я думаю, вы также активно этим пользуетесь, да, это какие-то акции или там розыгрыши. Так как я 그럼 являюсь владельцем моего бизнеса, то, да, мы сейчас, например, у нас Рождество, Новый год скоро, мы можем там сделать какой-то подарок человеку, который там какой-то пакет именно продукции покупает к этому случаю, либо также ежедневно там я делаю подарок человеку, который проходит анкетирование, то есть разными способами мы увеличиваем потребителей. 내가 내가 항상 이 사업의 주인이라는 거를 잊으시면 안 돼요. 그래서 스폰서가 무슨 이벤트 할 때를 기다리는 게 아니라 저희 파트너 사장님은 자기 가족들한테도 이벤트예요. 가족들이 제품 제일 안 쓰거든요, 한국은. 그래서 자기 가족들한테도 이 제품방에 이거 해갖고 느낌 소감 발표하면 엄마가 용돈 준다. 뭐 이런 식으로 해서 이벤트 하는 사장님이 있는데 가족 매출이 진짜 많이 올랐습니다. Ни в коем случае нельзя забывать о том, что я являюсь владельцем бизнеса Атоми. То есть не ждать, пока спонсор устроит какую-то промо-акцию, да, но самим все брать в свои руки. Очень много партнеров также создают такие промо-акции для своей семьи, потому что в Корее семья, она меньше всего пользуется продукцией. Там кто-то из партнеров говорил, что там, мама, вот если ты поделишься своими ощущениями, я дам тебе там деньги на расходы. И действительно очень сильно увеличился товарооборот именно от семьи таким образом. 네. 시간이 벌써 1시간이 됐네요. 그래서 얘기할 게 많지만 짧게 얘기하고 마무리하겠습니다. 저는 이제 이거는 요새보단 옛날에 많이 했던 건데요. 아마 글쎄요. 이제 그 소비자들, 아무 낯선 사람들을 만날 때도 이렇게 간단하게 앙케이트 조사, 이제 러시아나 그 지역에 나와 있는 러시아 사람들이 많이 쓰는 애터미 생필품들을 쭉 정해서 이제 얼마만큼 쓰는지 그러한 것들을 이제 조사를 하게 되면 그 사람이 적어도 건강기능식품을 많이 먹는 사람인지 화장품에 관심이 있는지 칫솔 치약 정도만 쓰는 사람인지 그 사람의 라이프 스타일을 확인할 수 있거든요. 그래서 이런 앙케이트 조사도 많이 활용합니다. И также мы используем такое анкетирование, да, когда человек отмечает, какую продукцию он использует, и как минимум из этого опроса мы можем узнать, что больше использует человек, там больше у него интерес к БАДам или, может быть, косметике. 그리고 이거는 뭐냐면 그 한 사람을 우리가 여기 보시게 되면 그쵸? 한 명이 30만 포인트를 쓰는 사람도 있고 20만 포인트를 쓰는 사람도 있고 15만 포인트를 쓰는 사람도 있거든요. И что сейчас на экране показано, да, у нас есть разные люди, и разные люди также, кто-то может использовать 300 тысяч баллов, да, на продукцию, кто-то на 200 тысяч баллов, кто-то на 150 тысяч баллов. 음, 아마도 한 집에 5만 포인트만 쓰게 하는 것보다는 30만 포인트를 쓰게 하는 게 좋습니다. Да, и лучше, чтобы в одной семье, чем там 50 тысяч баллов, использовали там 300 тысяч баллов. 그러려면 이제 전략이 필요하거든요. Но для этого нужна стратегия. 그래서 아까와 같은 그러한 앙케이트 조사나 그 사람이 한테 질문을 우리가 챗GPT나 AI를 쓸 때도 질문을 잘해야지 정확한 답변을 얻을 수 있습니다. И в этом нам поможет вот опрос, да, который показывала до анкетирования, либо
общение с ним, чтобы мы задавали вопросы. Ведь даже работая с интернетом, с искусственным интеллектом, нам нужно хорошо задать вопрос, чтобы он нам мог ответить на него. 그래서 그 사람의 어떠한 그 라이프 스타일에 대한 질문을 많이 하면, 아, 이 사람이 면역이 떨어져 있구나. 이 사람은 화장품에 관심이 많구나. 이런 것들을 알게 되면, 제품을 그냥 한 개, 두 개 얘기하는 게 아니라, 이렇게 좀 전략적으로, 에, 한국에선 세트발이라 그러는데, 이렇게 구성을 해갖고, 이렇게 딱 권유하는 것들을 내가 연습을 좀 하면, 예, 그 사람의, 그 어떤 건강을 딱 책임질 수 있게끔 그렇게 진행을 하게 되면 아까 얘기했던 포인트를 좀 높일 수 있는 비결이 되죠. Например, из разговора с потребителем мы можем понять, да, например, там у него понижен иммунитет. И чем рекомендовать один продукт, мы можем в комплексе, да, что-то посоветовать. В Корее очень любят так делать, рекомендовать что-то наборами. Поэтому также это послужит и увеличением товарооборота. 그래서 여기서도 뭐 화장품 종류, 그다음에 이렇게 건강기능식품 종류 이렇게 나눠놨는데요. 그 러시아 이 지역에 논이 들어왔나요? 논이 있나요? 없어요? 네, 있어요. 아, 있어요. 예, 저희는 요새 이 논의를 가지고 그 디톡스, 예, 아니면 논의를 이용한 다이어트 프로그램을 해서 한 번에 한 50만 원 정도 결제가 되거든요. 한 25만 포인트? 예, 그러한 식으로 이 사람들이 그 프로그램을 할 수 있게끔 진행합니다. Сейчас, например, что мы активно используем, да, мы активно пользуемся Нони. Мы собрали в пакет, в набор из разной продукции для детокса, для очищения организма. Этот набор, он дает примерно 250 тысяч баллов, то есть вот так вот активно наборами мы приглашаем человека в программу и так 어, увеличиваем товарооборот. 그렇게 프로그램으로 진행하면 좋은 점이 뭐가 있냐면 제품을 치약 하나 들어가고 칫솔 하나 들어가고 샴푸 하나 들어가면 시간이 오래 걸려요. 이 제품을 다 애용하기까지. В чем плюс проведения таких программ? Потому что если человек будет пробовать по одному продукту, там шампунь, зубная щетка, зубная паста, чтобы попробовать ему большое количество продукции, должно уйти много времени. 그런데 아, 이 사람 다이어트에 관심이 있는 사람이다 해서 다이어트 프로그램으로 해서 집어넣으면 많은 제품들을 쓰면서 효과를 정확하게 볼 수가 있습니다. Но, например, если человек заинтересован в диете, мы его приглашаем на программу как раз-таки для диеты, то он может прийти, то есть добиться своей цели, увидеть результаты, попробовать продукт. 그러려면 그 제품에 대해서 내가 정확하게 알고 있어야 되죠. Для этого я должен хорошо знать эту продукцию. 그리고 건강에 대해서도 공부를 많이 해야 합니다. Также должен очень много изучать здоровье. 그래서 이 애터미 사업을 하게 되면 건강과 이 미용, 이뻐지는 거에 대해서 계속 공부를 할 수밖에 없어요. Поэтому, ведя бизнес Атоми, мы в любом случае начинаем больше изучать о здоровье, о красоте. 여러분이라면 프로한테 관리받고 싶지 아마추어한테 관리받고 싶진 않잖아요. И представьте, да, если бы вы были на месте потребителя, от кого вы хотите получить информацию, от профессионала или любителя? 그래서 내가 제품 공부를 잘하고, 아, 당뇨가 있는 사람한테는 이런 거, 이런 거, 이런 거 권유했더니 이 사람의 당뇨 수치가 좋아지더라. 이러한 데이터를 계속 내가 경험으로 축적하고 수집을 해야 합니다. Поэтому активно изучайте об этом больше и собирайте эту информацию. Например, там я порекомендовала такую продукцию для человека с сахарным диабетом, и у него понизился уровень сахара. Да, то есть вот эта база вы должны также собирать с опытом. 그렇게 해서 한 고객을 잘 관리해서 성공시키면 그 사람을 통해서 소개받고 계속 이어지게 됩니다.
И если этого одного человека вы будете с ним активно работать, он увидит результат, то дальше вы будете выстраивать структуру, да, получая знакомых от этого человека все ниже и ниже, то есть от этого знакомого, его знакомого и так далее. 그래서 여러분들이 어떠한 관심이 있는 분야, 예, 그게 건강기능식품이든 아니면 뭐 헤어 쪽이든 화장품 쪽이든 해서 그 제품을 구성할 수 있는 전략 상품들을 만들어서 같이 그 고객의 상황에 맞게 같이 권유하는 작업들, 어떤 프로그램은 만들기 나름이거든요. 그렇게 한번 해보시면 좋으실 것 같습니다. Поэтому вы также можете попробовать сделать таким образом, собрать какой-либо набор, там, например, для ухода за волосами, да, там, для вот такой вот ситуации, создать программу, либо не создавать программу, но вот попробовать рассказывать об этом потребителю, да, в таком наборе. 네. 그래서 이제 시간이 많이 지났으니까 그냥 마무리할게요. 그래서 지금 이제 제가 여러 가지들을 말씀드렸는데 지금의 애터미는 계속 한국에서도 15년이 넘었지만 애터미가 계속 발전해 나가고 있거든요. Я уже буду заканчивать лекцию, да, быстренько закончу. Компания Atomi уже 15 лет развивается в Корее и также активно продолжает развиваться. 한국은 얼마 전에, 몇 달 전에 이제 건강관리 앱 A케어라는 것도 생겼습니다. И несколько месяцев назад в Корее также появилось новое приложение от Atomi, которое называется A-Keo по уходу за здоровьем. 그래서 어떤 사람들이 그 앱을 다운받으면 나한테 맞는, 나한테, 이 사람은 대장이 약한 사람이니까 애터미 건강기능식품, 마이크로바이오옴을 첫 번째로 권유하고, 그 다음에는 뭘 먹고, 맞춤으로 다 안내해 줍니다. И в этом приложении, если человек регистрируется, он может получить персональную информацию, указав свои данные, там, например, у него плохое пищеварение, там, и приложение будет ему рекомендовать продукции, например, там, первое микробиом и так далее, что ему лучше попробовать. 그래서 이러한 A케어는 이제 전 글로벌로 계속 확대될 거거든요. И это приложение AIKEO, она также будет развиваться по другим странам. 그러면 여러분들은 결국은 이 좋은 앱과 소비자들을 연결하는 거는 내가 해야 합니다. Но соединить, пригласить человека в это приложение, связать с этим приложением, это должен сделать я. 그러면 내가 제품과 건강에 대해서 공부를 해야 이 앱에 대해서 그 사람을 설득력 있게 안내할 수 있습니다. И если я буду знать хорошо о продукции, тогда я, используя это приложение, смогу донести информацию до потребителя. 그래서 똑같은 애텀이라는 도구가 우리한테는 주어졌는데요. 이 도구를 유치원생 정도 쓰시는 분이 있고, 러시아에서 제일 좋은 대학이 모스크바 대학인가요? 어디? 제일 인류 대학생 앱처럼 쓰시는 분이 분명히 생길 거예요. 그래서 지금 오늘 들어오신 분들은 이 정말 최고의 사업가, 프로처럼 애터미 사업을 하셔서 제가 오늘 말씀드렸던 프로의 자세, 그리고 프로들이 하는 그런 긍정적인 좋은 생각과 말로 좋은 팀워크를 구성시켜서 최고의 팀으로 성공하시길 바라겠습니다. 이상 마치도록 하겠습니다. 스바, И 스바. 감사합니다. инструмент Atomi предоставлен всем одинаково. А, Разница лишь в том, как мы будем его использовать. Будем ли мы использовать этот инструмент как там, как маленькие дети, да, совсем немного, либо мы будем использовать этот инструмент умело, как лучшие студенты лучших вузов. И поэтому я вам желаю, да, мы сегодня поговорили о том, что
Важно отношение к моему личному бизнесу, важно также позитивный настрой, да, и благодаря этому мы сможем создать лучшую команду. Я вам желаю стать профессионалами в вашем бизнесе, построить самую лучшую команду, и на этом я сегодня закончу. Всем спасибо. 네, 땡큐. 네, спасибо 감사합니다. большое. 네, 감사합니다. 오늘 이렇게 Спасибо 꼼꼼하고 большое. 자세히 마케팅 플랜에 대해서 이정혜 스타마스터님이 가르쳐 주셔서 너무 감사하고 말씀드리고 싶습니다. 우리도 이렇게 모르는 거 많을 텐데 이제 배우게 돼서 나중에도 우리 도움이 되게끔 열심히 노력을 하겠습니다. Спасибо большое мастеру Ли Джонхэ, стармастеру, за то, что она сегодня нашла время и, конечно же, научила нас таким тонкостям работы в компании Atomy. Все мы будем, конечно же, знать и следовать ее советам. Спасибо всем огромное за то, что сегодня нашли время и зашли в наш семинар. Спасибо большое. 감사합니다. 감사합니다. 스타마스터님 감사합니다. 감사합니다. 이정희 본부장님 감사합니다. 감사해요. 빠빠. 미용장님 감사합니다. 수고하셨어요. 수고하셨습니다. 네, До свидания.